звучный, но... Что? Окей, я понял, что надо делать. В камине в 6 утра. Подожди, я закрою дверь. Твой муж тебе доверяет, не делай Это последний раз! Ты всегда так говоришь. Воспоминания о тебе. Твой босс опять задержал тебя на работе! Это последний раз! Я ненавижу, когда он так, как к тебе относится! Поверь, он очень требовательный. У нас конец рабочего дня, и он всегда почему-то задерживает меня. Ладно! Дорогой, мне кажется, я беременна! Неужели? У нас получилось! Я думаю, у нас не получится, ведь у тебя такой короткий крючок! Наш ребенок будет самой лучшей клубничкой на свете! У камина в 6 утра. Все твоя Поздравляю! Ваш ребенок родился здоровый! Дайте мне моего ребенка! Что это? Почему я держу банан? Клубника! Какая-то ошибка, я сейчас все объясню! Что ты объяснишь? Я клубника, ты клубника! Как у нас мог родиться банан? Я не знаю, как так получилось! Почему он копия? Точно твой босс! Какая же я шлюха! Ты шлюха! Я всем рассказал, что у меня будет ребенок, а теперь у меня в руках вот это! Что за ужас? Что мне теперь делать? Я бы сделал последний Ты вздох. пидорас! Осуждаю его! Осуждаю! Осуждаю! Я каждый раз загадываю. Осуждаю! Больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты мучение мое. Я хотел Мои сны при температуре 30. сказать вам большое спасибо.